Я очень рад, что Ильхом смог заслужить вашу любовь. Мы продолжаем. Всем привет! В этом видео вы увидите, как ребята разрушают чужое имущество и анонс очень интересного события. Привет всем! Вот смотрите, гребенками так сделаем. Всегда надо делать правильно, как 2 раза. 1 раз толкаете до конца, потом посмотрите. Здесь бывает, что некоторые моменты, если немножко, мы чистим с этим маленькими расчетками, бывает, что не чистый, он не клеится до конца. Сколько ширина нужна? 1,60 м. Понял. Тут 3 метра. Плюс по полметра каждый отвод. 1, 2, 3, 4, 5. 2,5. Ну 6. 6 метров. Так, по отоплению заново давайте посчитаем еще. Короче, низ посчитаем так же. Мы же можем вот так вариться ему, да и все где-нибудь, да? Где? Наверху? Ниже, наверху тебе надо. А, этажом ниже, да, вот там что-нибудь встать на табурет. 20 метров, 20 это здесь. Да. С учетом того, что мы зайдем. Да. Ну вот на один стояк 5 метров. Что там у нас труба где-то 6 метров. Периметр. Ну давай хвосты посчитай, да и все. 20. Раз, два, три, 4 хвоста. 24. Да, ну останется труба, пригодится себе. 24 метра. Есть, вам нужны насадки 20, 15 и все. 15, 20 насадки. Не больше? Ну да, крыло поискать. Видал, там должен называть, привозили. Оно в препараторе лежало, который я отдал их. А свёл мы доставили и положили. Привет! Мы его когда менять будем, а вот это было... Ну, предварительно, короче, вот так. То есть не через стенку, а просто обойдем. И здесь радиатор ставим. Это предварительно. Но я думаю, если вот тут они убрали, может быть тут так и вообще. Тут трубы не было. Ну да, так лучше. А? Низ заржавелый. Что низ? Заржавелый, говорю. Ну низ, да, низ будем менять. Если будет. Сегодня с ним встречусь. Верх меняем. Точно. Да. Единственное, я думаю, для гильз, что мы будем делать? Нам будет взять большой перфоратор, бур, подготовьте все это. Можно вести, потому что трубы вытащите, а гильз тут, скорее всего, нет. Да, просверлить. И главное, про этот не забыть. Тоже подготовьте, наверное, надо грунтовку какую-то сразу. Ну, списочек, что ли. Чтобы, ну, Красный. Сейчас вот сегодня, как сказать вам, вот как услышали, что надо вот это переделывать, поэтому немножко настроение не то. А я из Таджикистана, но Русский. может, местный. Да, я немножко у меня с русским языком трудно, но я постараюсь объяснить, показать. Я думаю, вы понимаете меня. Меня зовут Ильхом. Ильхом. Ребята, у меня к вам возник вопрос, как вы будете вот это все равнять? То есть с помощью чего? Мультитула, да? Вот это вот поверхность. Мы сперва вот сейчас положили
газоблок, да, потом уже в конце сабельная пила у нас есть, ну, которые вчерашние, которые работали. С этим будем пилить. Вот сейчас показывать сабельную пилу. Покажи, Леша. Вот, пожалуйста. Самое лучшее. Мгм. Это, конечно, не реклама, это просто мы показываем. И потом надо, сперва, конечно, обязательно это надо делать. За каждую эту, где примыкание на стенку газоблока, надо вот смотрите, как правильно делать. Ну, это кто не знает, кто знает, не надо, конечно. Вот, ставите. Вот таки должно быть. И еще смотрите, вот эти стыки, они должны быть на как крест-накрест. Ну не крест-накрест, а этот. Смотрите, вот здесь, покажи, как этот. Одинаково не должно быть. Немножко не понимаю, что ты хочешь сказать. Как одинаково не должно быть, это что значит? Вот эти линии покажи. Ага. Ну, Линия, вот смотри, если вот здесь, вот это должен быть он этот, не прямо. в смысле, не должно быть такое сечение вниз, да? Да, отсюда покажи. То есть они не должны стоять параллельно друг на друге, да? Как я понимаю. Ну да, не должно быть. Это чем-то плохо, да? Конечно, трескается потом. Когда прямой будет вот этот стык, трескается, поэтому надо тынг. Я думаю, вы поняли. Вот смотрите, с этим мы сделали это, из шпателя сделали гребенку. Сколько нам надо, вот так и с турбинкой пилили и убирали. Ну, это почему лучше, что какой тебе размер нужен, такой и будешь ставить, сделаешь сам. А в магазине какой ты хочешь, такой ты не найдешь никогда. Найдешь, но или меньше, или больше, поэтому лучше надо сам делать. Вот, смотрите. Похлопать в блок. Хорошо. Да, конечно, это с этим, киянками надо делать. А я сейчас просто привык так, как по, ну, А можно брать тут молоток, который вчера был, и какую-нибудь железную штучку, то есть чтобы смягчать удар. Как в армии бьют кого-то, то есть смягчать удар, так же можно делать. Как? Но брать тот молоток вчерашний, который вот очень острый, Ага. и какую-нибудь железную пластину, либо что-то еще, то есть, что вот с большой поверхностью, по ней бить, она будет распределять вес более равномерно. В этот дом первый раз и увидел этот пол, дырку в полу. Как вы считаете, эта дырка, она с ней что-нибудь будет дальше, она пойдет расходиться, там, не знаю, плита там проседать, либо как-то еще? То, что меня это немножко пугает. Ну, конечно, я не буду здесь жить, но все-таки люди здесь будут жить. Будет бац, там пол провалится. А какой-нибудь тетя 200-килограммовой, которая прыгнет на месте. И бац, там к соседям провалится. Ну, конечно, здесь не батут, чтобы люди прыгали. Но плита же там, плита же там внутри есть этот, чтобы тяжелый не был, поэтому это закроется стяжками и все будет нормально, не переживай. Даже если тетя там попадет, она в них к соседям попадет, да? Она между плитами застрянет Да, и не выберется оттуда. Ну да, так и остается на плите, поэтому... Да, вот, вот. покажи там. Здесь везде есть, поэтому это еще ничего страшного. Да, Хуже есть. там, может, уже люди потерялись, да, думаешь? Да. Уже прыгали какие-то тети большие. Всегда должен быть вот это, который дверной проем, да, он связками должен быть. Вот смотрите, покажи здесь этот. Один проходит вот так, а один проходит вот, смотрите. Ну вам видно. Сейчас теперь следующий будет вот так вот идти. Связка будет здесь. Вот этот промежуток, он будет держать вот это целое. Поняли, да? Я думаю, вот. Я не могу четко.
Это вот уровень. И покажи вот линию. С лазером мы сделали. И вот это тоже покажи. Вот так вот. Короче, я сейчас вешаю, я старший по дому, вешаю сейчас замок на крышу. Ага. Ну, у них есть у обоих мой телефон, пускай позвонят. Все, хорошо, поняли вас. Так, сейчас тогда здесь будем убирать. Такая ванна будет у Иры, да? Ну да. Такая будет ванна. Так, начинаем это. Уничтожение Да. имущества. Шурпулер, Леша. И еще проверяем, как он это. Ну, конечно, вчера был это. Сейчас проверяем, как правильно, ну, хорошо держит или нет. Это мы сделали. Кто это сделал? Кто это сделал? Кто это сделал? Это он сделал. Леша сделал, Леша. Так, давай оттуда начинаем, тогда он нормально держится. Вот, смотрите еще раз, вот я уже сколько раз бил. Вот, Там покажи аккуратно. оттуда. Я уже все сбил, я специально не убирал это, чтобы... Смотрите, что потом не скажите, что халтурит. Вот. Как вышел. Поэтому все нормально. Это еще не высох. Вот, смотрите. Еще не высох. Аккуратно там. Вот. Еще не высох. Когда высыхает, все уже намертво будет держать. Вот смотрите, вот это не высохшее, а вот это высохшее вот. Поэтому вот так вот. Получается, вы что будете с ними? Их выкидывать, да? Конечно, уже все это. Это уже все сломанное, мы не можем делать. Вот там куча, зачем нам эти экономить? Куча Да, конечно, это я шучу. Шутка была это. Не, мы, конечно, это не будем делать. Используем, где там куски, там, может быть, если получается. А если не получается, мы вообще не будем использовать. Так оставляем. Или из окна. На улице будет кидать. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, комментируйте. Не оставайтесь равнодушными. Счастливо. И еще такая новость. С завтрашнего дня, насколько я понимаю, у Илькома будет своя камера. То есть он будет себя сам снимать. И мы будем приезжать, то есть, чтобы дополнительный материал подснять. То есть материала будет больше, и выпуски станут тоже больше. Вот и не точно.